Друзья, всем привет! Сегодня речь пойдет в нашем видео о том, что пугает, наверное, большинство архаманов, которые уже не первый год увлекаются орхидеями, и при этом слове и при виде этих проявлений на листьях орхидей уже впадают в ужас и начинают паниковать. Да, друзья, сегодня мы поговорим в этом видео о желтых пятнах на листьях орхидей. Посмотрим, как чувствует себя орхидеечка, которую мы с вами спасали от пожелтения листьев. И на примере вот этой вот орхидеи я, покажу, как, собственно говоря, легко и просто решить вопрос подозрительных пятен на листьях. Это могут быть не только пятна желтого цвета, это могут быть и какие-то чернеющие пятна, это могут быть и вдавленные пятна, сереющие пятна, краснеющие пятна. В общем, все, что угодно может появляться на листьях орхидей. И всегда ли нужно паниковать, или нужно просто взять свою волю в кулак и произвести простые телодвижения. Но, друзья, прежде чем перейти о листьях и о том, что с ними делать, с этими пятнами, давайте вспомним немножко вот про эту орхидеечку. Орхидея малинка. Это бабочка, которую мы, несколько дней назад обрабатывали вот этим вот средством. Давайте я немножечко повторюсь о истории, этой орхидеи. А история такова, что буквально уже, наверное, 1,5 месяца назад при очередном поливе я заметил у этой орхидеи желтеющие листья. Желтеющие листья, нижние 3 листа желтеющих, и немножко появилось, точнее не немножко, а чуть позже это появилось. В общем, желтые пятна. Эти желтые пятна стали такие, знаете, от середины расползаться. Сперва это были как маленькие такие пятнышки, потом они стали расти, и со временем эти желтые пятна поглотили 3 нижних листа. В процессе желтения нижних листьев у нас появились пятна еще и на верхних листьях. И вот, когда у нас было, получается, 2 или 3 недели назад, по-моему, даже больше, мы с вами эту орхидею обрабатывали вот этим вот средством. Это средство Привикур Energy. Почему я им обрабатывал? Потому что это контактно-системный фунгицид, средство, которое борется с бактериально-грибковыми заболеваниями. И в видео, в котором я обрабатывал эту орхидею, я, рассказывал о том, что желтые пятна — это хлороз, да, бывает такое, болезнь. Хлороз — это нехватка микроэлементов. Но эта нехватка может провоцироваться жизнедеятельностью определенной микрофлоре в корнях орхидеи, да, на основании орхидеи, и которая какая-то микрофлора, грибки, бактерии, которые своей жизнедеятельностью начинают угнетать орхидею, и она перестает впитывать эти микроэлементы, вследствие которых у нее пропадает пигментация, да, и она начинает желтеть и все такое прочее. И вот, чтобы не кормить орхидею микроэлементами, да, там хелатом железа, либо другими, подкормками, нужно сперва обработать орхидею средством, фунгицидом от грибково-бактериальных вот этих вот заболеваний. Мы выбрали Привикур Energy. Уже не первый раз мы это средство применяем. И уже понаблюдать за орхидеей, будут ли эти пятна расползаться. Если они остановятся, значит, мы действительно были правы, и присутствовали невидимому глазу бактерии, либо грибки, в результате которых орхидея и не усваивала те или иные питательные вещества. И вот мы с вами обработали эту орхидею, и буквально на наших глазах через несколько дней эта орхидея
остановилась в желтении, а у нее уже начинали желтиться вот эти вот верхние листья. Но верхние листья эти удивительным рисунком пожелтели таким как бы кругом, да, круглые такие пятнышки. И, значит, под одним из видео про эту орхидею, это уже не первое видео, у нас есть плейлист отдельно, значит, и комментарий был такой, что, значит, у этой орхидеи не результат бактериальной какого-то присутствия грибкового бактериального, а вирусы. Что вирусы, круглые пятна желтые, это характерно только вирусам. И вот как раз, друзья, на эту тему я сегодня и хочу поговорить про вирусы. Вы, наверное, очень много и часто, ну, те, кто действительно сталкивался с этой проблемой, видели в интернете фотографии, картинки, где такие прям круглые, желтые, с какими-нибудь еще разводами рисунки, такие пятна желтые. И подписано, что это вирус, что все, хана орхидеи и так далее и тому подобное. Друзья, значит, что хочу сказать из своего опыта, и я думаю, что среди нас, архаманов, есть люди, которые серьезно увлекаются грибами. Ну, грибы, грибки, плесень — это все одного поля ягода. И вот, значит, хочу сказать, что грибы и грибок, у них мицелий растет кругами. И те, кто грибники профессионально занимается сбором грибов, те прекрасно осведомлены, когда идут в лес и находят какую-то поляну грибную, те и начинают собирать, те понимают, как нужно дальше искать по жилкам, каким идти, чтобы находить под листвой, под травой грибы, потому что грибы, разрастаясь, у них идет кругами мицелий, и эти круги могут доходить до 60 метров, есть и такие рекорды. И не исключением, друзья, являются грибки, которые поселяются и внутри, в тканях, живых тканях, которые дают такой причудливый рисунок, желтый причудливый рисунок кругами. Это могут, я не говорю, что это 100%, но это могут быть в том числе грибки, которые внутри прорастает мицелий. И вот как пример этому вот эта вот орхидея, да, которую у нее активно шло пожелтение верхних листьев, точно так же, как и нижних. И вот на тот момент, значит, у нас есть видео, мы обработали привикуром, плейлист называется Привикур Energy для орхидей. И есть у нас еще плейлист, называется Листья орхидей, там тоже есть эта тема. И мы обработали, и пожелтение остановилось. А более того, оно не только остановилось, но и в некоторых местах, значит, стали проявляться коричневые полоски, просвечивающиеся. Я не знаю, вам будет видно, но я думаю, что видно на экране. Вот, видите, вот здесь вот. А видите, начинают такие продавленные. Это не что иное, как грибок, который, мицелий грибка, заселился внутрь ткани, стал прорастать, растение стало угнетаться. И вот на момент, когда мы обработали Привикур Energy, он попал внутрь, уничтожил или блокировал рост, и, соответственно, мицелий стал отмирать, и те места стали просто коричневеть. То есть просто ткань там была поражена этим грибком, и она стала негодная, но жизнедеятельность этого грибка остановилась. То есть все, то есть желтизна у нас уже после обработки двухнедельной давности, у нас уже 15 дней это было назад, даже 16 дней назад, она остановилась. То есть все. И орхидея, как вы видите, продолжает наращивать бутончики, цветоносы, и даже вот распустилась. Мы буквально делали обзор этой орхидеи 5 дней назад. У нее еще были бутоны. И вот сегодня первые цветочки, я прям специально ее показываю вам. Вот она, это малинка-бабочка. Вот такая вот интересная орхидея. И с ней все хорошо, друзья. Значит, что хочу сказать, что ни я, ни вы, ни один из зрителей, даже те, кто увлекается профессионально вирусами или грибками, не сможет сказать, что на листьях. Грибок это или
это вирус. Это можно только по действиям. Если мы обработали привикуром, еще спрашивают, чем можно заменить, какими средствами привикур. Друзья, только тем средством, содержащим одно из действующих веществ. Я уже говорил, что это вот консенто. В нашем случае консента это аналог привикура. Все другие это не аналоги, а другие фунгициды с другими действующими веществами, но точно так же они нужны системные, которые внутрь проникают. Но точно так же они могут подавить тот или иной грибок, в зависимости от того, какой попал туда внутрь. Если не произошло вот этого подавления, эти круглые, именно круглые пятна начинают расползаться, то это, безусловно, вирус. Если пятна эти желтые с прожилками, просвечиваются прожилки, то это хлороз, и орхидею можно уже подкармливать. Но вот в нашем случае, друзья, был грибок. Значит, что еще хочу про вирусы сказать, продолжить тему, что вирус это или не вирус, никто не может сказать. Это можно сделать только посредством теста, провести тест. Но, к сожалению, у нас в России, по-моему, до сих пор еще на тест вирусов у орхидей, у растений не делают, это делают за границей. Те тестометры, которые продаются, они очень дорогие, по $200 стоят. И сам процесс выявления вирусов у орхидей, он дороже стоимости самой орхидеи. Но хочу что сказать. Вот некоторые архаманы, я, кстати, еще лет 5 назад, 6 назад смотрел на ютубе некоторых девочек, которые живут за границей, проводили тесты своих орхидей на предмет вирусов, и обнаружив там какой-то вирус у своей орхидеи, они там под нож всю свою коллекцию. Могу сказать вам то, что да, действительно, соседние орхидеи от вирусов, значит, орхидей, зараженных вирусом, это не вирусом, вот, показываю вам ее, могут заражаться соседние орхидеи, но точно так же орхидеи, живущие с вирусами, могут спокойно жить и здравствовать годами, и соседние орхидеи от них могут не заражаться. Это зависит от наверное, факторов, и от иммунитета орхидей, и от условий, при которых этот вирус может ни с того ни с сего раз и начать, на первый взгляд, ни с того ни с сего, да, раз и начать распаковываться и убивать орхидею. Но я думаю, что я сторонник того, что все, что живет, все имеет свой определенный разум, и вирусу невыгодно убивать орхидею. Поэтому при нормальных условиях он не будет расти и поглощать наши с вами орхидеи. И вот возникает вопрос. Раз уж мы сами не можем определить в определенных домашних условиях, но вот вдруг какие-то пятна начинают появляться на орхидеях, нету у нас там определенных средств, или, например, применили средства, оно не помогает, эти пятна появляются, что-то с орхидеей происходит. Что делать? И самый простой, наверное, способ, самый безболезненный в том числе, да, ну и самый, можно так сказать, эффективный, это механическо-хирургическое вмешательство. Да, друзья, это простое, банальное, дедовское обрезание пораженных участков листьев на орхидеи. Вот на ваших глазах, друзья, орхидея, например, к сожалению, точнее не к сожалению, может быть, к счастью, у меня сейчас в коллекции, вот их орхидей, наверное, штук 300, плюс-минус, но на сегодняшний день я не нашел. Вот у меня будет сегодня-завтра поливной день. Я буду каждую осматривать, принимать прием, вести каждой орхидеи. И, может быть, что-то где-то я обнаружу. Ну, дай бог, чтоб не обнаружил. И вот, значит, нету орхидей с какими-то явными пораженными участками ткани листьев орхидей, чтобы вам пример показать. Но зато есть другой тоже наглядный пример. Вот орхидея вот с таким вот порчащимся кончиком, который может портиться по многим причинам. Это просто банальное усыхание листика, это могут быть клещи работать, это может быть грибок быть на кончике, да, это может быть нехватка каких-то микроэлементов. В общем, все что угодно. Без специальных каких-то средств мы это определить не можем. Смотрим только вот на состояние орхидеи. Если орхидея
орхидея хорошая, слоник, неугнетенная, цветет, растет, наращивает корни, все у нее хорошо, то, в принципе, это не страшно. Даже если и что-то не так, то всегда можно механически удалить эти пятна. Неважно, кончик это желтеет, либо какие-то пятна на листьях появились. Вот пример этой орхидеи. Значит, в прошлом году у этой орхидеи вот примерно вот такие вот кончики были. Чисто, ну, я понимаю, что для самой орхидеи это не страшно. Но, значит, бывает так, что вот эти вот кончики, они могут, ну, расти, то есть постепенно поглощать эту орхидею. То есть не факт, что это не присутствует какой-то грибок, мы не знаем. И вот, чтобы исключить вероятность отмирания и гибели листочка, можно просто взять секатор, либо обычные ножницы, либо канцелярский нож. Есть даже видео на канале, как удалить лист, обрезать лист у орхидеи у нас. А я там канцелярским таким ножом отсекаю простым движением. Обработать место, значит, контакта вот этих вот инструментов перекисью водорода. Ну, чтобы не занести какую-то там заразу, мало ли, всякое может быть. Вот так вот взяли, просто протерли. Вот. И спокойненько, вот как на примере вот этой орхидеи, если вы обратите внимание, у нее вот один лист, это мы в этом году я обрезал. Вот эти вот листики были с момента покупки этой орхидеи поражены, и я их сразу после покупки срезал, и все, ничего нигде, видите, не расходится никуда, не расползается. По-моему, даже мы с вами какой-то лист вот из этих вот это обрезали. Это орхидея Монтерей, в плейлисте про орхидею Монтерей у нас все есть. Это, кстати, та орхидея, с которой мы обрезали, снимали три деточки. Да, две мы разыграли деточки, одну я оставил себе. Она уже начала зацветать, я вам ее скоро покажу. В общем, все, смотрите, орхидея прекрасно себя чувствует, все у нее хорошо. Вот примерно это так делается, то есть совсем все просто. Вот он лист. Мы его просто берем с одной стороны вот так, раз, и с другой стороны его раз. Все, обрезали его вот так вот до живой ткани, до зеленой живой ткани. Но здесь у нас кончик немножко мы зацепили, поэтому я еще разочек вот так раз, резко и раз. Все, можно срез перекисью пролить, вот так вот. Все. Друзья, и эстетически, и можно спать спокойно, сердце будет у вас на месте. Все, нигде ничего не будет расползаться. Вот точно так же, друзья, на пораженных участках листьев, это может быть где-то в середине, еще что-то, где-то какие-то расползающиеся, страшные для глаза, непонятные пятна, можно спокойненько вырезать, срезать. И поверьте мне, все будет хорошо, ничего страшного с орхидеей не произойдет. Вот и все, друзья. Ну а с нашей малинкой все очень даже хорошо. Те места, где у нас ярко желтизна была, все начинает немножечко, ну вот я не знаю, здесь просто освещение такое, знаете, сильное, но я с точки зрения визуального восприятия глаза вижу, что у нас немножко все-таки желтизна это подзеленела, то есть она не такая яркая, как была, а там, где совсем прям вот пик желтизны был, стали такие вот, знаете, проявляться, видите, покоричневение, но это отмерший, я так думаю, мицелий, отмерший мицелий грибка, то есть просто он ткань поразил, сам погиб, и, соответственно, ткань начинает отмирать, пораженная ткань отмирать. Что будет дальше? Я предполагаю, что эти участки могут просто омертветь, которые можно будет просто в дальнейшем, в будущем обрезать. Как только орхидея подрастет, новые листочки появятся, чтобы, например, там визуально они не портили, просто взять и обрезать эти листья, если вдруг, как-то они там визуально мешают. Но еще раз могу сказать, что это никак не вредит орхидее. В общем, друзья, вот такой сегодня тема желтых пятен.
вирусов, грибков. Не бойтесь ничего удалять, срезать. Вот, это не страшно. Орхидеи прекрасно себя чувствуют, а наоборот, даже в отдельных случаях вам спасибо скажут. Ну и не забывайте, что можно сперва применять специальные средства, вот такие вот от грибков, смотреть на результат и уже по результату действовать дальше. Не нужно орхидею пичкать и все манипуляции с ними проводить, такие, что от этих всех манипуляций орхидея попадет в стресс и, как это говорят, залюбить орхидею. Не надо залюбливать их. Нужно хладнокровно и планомерно их приводить в чувство. Все, друзья, всем хорошего настроения, всем добра, здоровья и до встречи в следующем видео. Всем пока. Кстати, не забывайте подписываться на Яндекс.Дзен, ссылочка в описании под этим видео. Там у нас выходит больше видео про орхидеи. Здесь в Ютубе у нас по одному видео про орхидеи, а там в Яндекс.Дзене по два. В Яндекс.Дзене у нас по 2 видео каждый день. Ссылка в описании, заходите, подписывайтесь. Для вас это ничего не будет стоить, а для меня это очень-очень приятно. Всем пока.